Очень стыдно. Мне за это безумно стыдно. И каждый божий день я думал о том, как меня это изнутри гложет. Сказать мне правду или не сказать. Момент, когда я решил избавиться от этого, и ты сказал мне потому да. Потому что если ты врешь, ври до талого, либо не ври никогда. Тогда зачем? На мой вопрос ты ответил да. Я тебя спросил, мы рассказываем правду? Ты сказал да. Я спросил, тебе нужен детектор? Когда ты сказал мне нет. Если ты лжешь, дни до конца и сделай так, чтобы никто об этом не узнал. Либо не лги никогда. Лучше не лгать никогда. Это была моя ошибка о том, что я солгал. Потому что я не хотел ей сделать больно. Я не о своей жопе тогда думал, что мне прилетит. Там или что, кто-то на меня за это обидится или отругает. А что она утонет в слезах. А когда ты целовал меня? Когда я целовал меня, я был пьяный. Но ты мне нравился. Себя сконтролировать.